Открытое акционерное общество «Гомельский завод пусковых двигателей имени П.К. Пономаренко» выпускает установку дизель-насосную МДН 4090, предназначенную для перекачки жидкостей. Приводом насоса служит дизельный двигатель Д-245-1903 производства Минского моторного завода. Насос Ровати Помпе F33 К100/2Е производства Италия. Он смонтирован на шасси для передвижения по дорогам общего пользования. Установка может быть полезна в сельском хозяйстве, коммунальным службам и МЧС.